Не просто пятая колонна, а еще и шпион британской разведки. Новыми обвинениями в адрес оппозиционера Алексея Навального разразился канал «Россия-1». Блогер Навальный действительно набирал обороты. Финансировали его деятельность щедро. Авторы утверждают, на деньги Лондона Навальный расшатывал финансовую систему России, когда вел иски против крупных компаний. А еще ему будто бы заплатили за очернение генерального прокурора страны. Интернет наводнили разоблачений. Деньги на раскачивание лодки Навальному якобы передавал британец Билл Браудер, глава фонда Hermitage Capital. Его обвиняют во многих прегрешениях. Говорят, например, что именно он, а не Кремль, довел до смерти адвоката Сергея Магнитского. Он говорил о том, что его адвокат не виновен, а в тюрьме за то, что раскрыл схему хищения государственных денег силовиками. И он заткнул рот Магнитскому, который начал говорить. После смерти Магнитского США ввели персональные санкции против причастных к этому делу россиян. И тут, утверждают авторы расследования, тоже не обошлось без Навального. В России информационной кампанией закона занимался Алексей Навальный. Громкие обвинения растиражировали российские СМИ. Независимые журналисты и активисты обратили внимание на множество несоответствий в материале. Взять хоть опрошенных экспертов. Чаще других слово дают Олегу Лурье, журналисту, осужденному за вымогательство. Павел Карпов – фигурант списка Магнитского. А названный юристом Александр Меркурис на самом деле мошенник, лишенный в Британии статуса адвоката. Вызывают вопросы и доказательства, на которые ссылаются авторы материала. Это тайная переписка, которая будто бы попала в руки журналистов ВГТРК. Это криминальная переписка мелко играющего в политику коррупционера-рецидивиста Алексея Навального с подданным Великобритании Биллом Браудером. Однако подлинность этих документов вызывает большие сомнения. Даже при беглом просмотре на телеэкране зрители заметили множество странностей, например, путаницу с датами. Дату, правда, быстро исправили, на официальном YouTube-канале уже обновленный сюжет, но и старая версия все еще доступна в интернете. Вызывают сомнения в подлинности документов и грубые ошибки в английском. Отчет агента Соломон. Навальному присвоен псевдоним Фридом. В этих и многих других фрагментах текста обороты, которые ни один англичанин не станет использовать. Не просто безграмотность, а характерные для неносителей языка ошибки. Как будто переводили гуглом, отметил в Твиттере корреспондент британской «Гардиан». Сам Алексей Навальный назвал обвинение фантастикой и приготовился судиться с клеветниками. «Россия-1» претензии не комментирует, исправляет ошибки, замеченные активистами, и готовится показать уже не просто сюжет, а большой документальный фильм. Что бы сейчас ни сказал Навальный и что бы сейчас ни сказал Браудер, есть абсолютно четкие совершенно доказательства.